Именно экологично прожитая боль дает возможность человеку целиком и полностью открыться этому миру, возможностям и всему тому, что приходит в нашу жизнь. Так как он уже это прожил, ему не страшно пережить это снова, и он вынес из этого уроки и какие-то свои дальнейшие действия на эту боль. И я думаю, это можно назвать мудростью. А если человек трансформировал эту боль во что-то хорошее, например, в творчество или в какие-то достижения, то этого человека поистине можно назвать сильным.